Добро пожаловать на борт, пассажиры самолета. Желаю вам спокойного, приятного полета. Ой, мамочки, как душно, а окна открываются. Включите нам кондер, пассажиры задыхаются. Какой еще кондер? Нас мигом всех продует. В больницу отдых не хочу, пусть лучше жарко будет. Привет, мои подписчики, ну вот я в самолетике. Сижу возле окошечка, реакции дайте котики. Мы точно разобьемся, и нас никто не вспомнит. Я дико извиняюсь, когда нас всех покормят? А можно пересесть? Мне как-то здесь не нравится. Мужчина пристает, все время прижимается. Простите, я маршрутки, как сейчас пик, что все стоят? Так полчаса уже летим, все в туалет хотят. Добро пожаловать. Likey